единственно верный ответ на фразу «у вас дорого». То есть, если вам клиент говорит, вы знаете, вот там у таких-то людей есть дешевле, у вас что-то дорого, то вот фраза, которую нужно отвечать всегда. Просто запомните ее, звучит так. Скажите, низкая цена – это единственное, что вы ищете в услуге? Когда Низкая цена – это единственное, что вы ищете в услуге? Ну да. вы так говорите, вы подсвечиваете, что цена – это просто один из показателей. Так давайте оформим рассрочку через Яндекс.Сплит. С помощью нее вы можете оплатить ремонт частями. Хорошая идея.